тихой, но живописной деревушке, затерянной среди мягких зеленых холмов и густых лесов, жизнь текла словно неспешная река. Здесь, в этом уютном уголке, люди наслаждались простыми радостями, общением, добрыми делами и воспоминаниями. Деревня словно была соткана из сказочных миров, где все говорило о спокойствии и упорядоченности. Узкие улочки, аккуратные деревянные домики, окруженные садами, где птицы напевали свои бесконечные песни о счастье. Детский смех и игры были неизменной частью этой идиллической картины, наполняя воздух живой энергией. Однако в этом благостном мире таилась тень, проступившая темной краской на светлой ткани деревенской жизни. И этот страх был невымышленным. Невидимые и непредсказуемые хищники, волки, вновь сделали свое присутствие ощутимым. Они были словно ночные духи, возникающие из тьмы, чтобы унести с собой не только живность, но и долгожданный покой селян. Изначально редкие пропажи начали принимать регулярный характер, и страх быстро распространился среди жителей. Каждое утро, с первыми лучами солнца, которые прокладывали себе путь через утренний туман, они обнаруживали, что скот, в который были вложены все их надежды и старания, исчезал. Пропажа любимых кур, коз и даже овец стала не только ударом по хозяйству, но и ударом по душам жителей, лишая их ощущения безопасности и защищенности. Нападения бесшумных жителей лесов ощущались как тревожный звоночек, приводя к постепенной утрате деревенского мира. Старожилы вспоминали, как в былые времена, когда волки уже нападали на их деревню, они чувствовали такой же страх и беспокойство. Прогулки по лесу, которые когда-то приносили удовольствие и спокойствие, превратились в настоящий источник тревоги. Холодные, жгучие взгляды волков обещали неизведанные опасности. Грозный образ этих животных поселился в умах и выскочил на передний план их осведомленности. Когда число пропаж начало приближаться к разрешающей границе терпимости, селяне созвали всеобщее собрание. Вместе они пытались решить, как вернуть себе их некогда безмятежную жизнь. На этом собрании, под мерцанием уличных фонарей и шепотом шебуршащегося ветра, было принято решение организовать охоту на волков, чтобы раз и навсегда вернуть себе свой дом. Охотники, вооруженные больше решимостью, нежели оружием, углубились в леса. Это была настоящая операция, рассчитанная спланированностью и выверенностью. Спустя несколько дней поиска и преследования удалось поймать 2 волков. Их доставили на центральную площадь деревни и посадили в массивные клетки, напоминая всем о временной победе над страхом. Это событие вызвало среди жителей волну эмоций, часть из которых была смесью облегчения и триумфа. Толпы собрались на площади, чтобы увидеть пленников, которые олицетворяли источник их недавних бед. Лица людей были искажены гневом и чувством мести, волки были окружены страшным людским осуждением и яростью. Дети, взбудораженные настроением взрослых, бежали поближе, пораженные зрелищем, бросая все, что попадалось под руку, в сторону клеток. Но никто не задумывался о том, что переживали волки, оставленные в этих душных и тесных клетках. Их положение воспринималось как само собой разумеющееся. Никто, кроме одного мальчика по имени Вова, который умел видеть мир иначе. Вова с самого детства был любознательным и чувствительным ребенком, и острота его взгляда на мир вокруг него иногда удивляла взрослых. Для Вовы волки не были просто зверями. В их глазах он видел то, что не замечали другие. Он видел тоску по свободе и утерянную силу духа, которая когда-то вела этих гордых животных по земле. Вова ощущал связь с волками, будучи в некотором смысле таким же потерянным и непонятым в большом мире. Он осознавал общую нить, связывающую всех живых существ на земле, и это понимание склоняло его к действиям. С каждым последующим днем Вова становился все определеннее в своем решении освободить пленников. Каждый день после школы он приходил к клеткам, чтобы навестить волков. Он проводил там долгие часы,
наблюдая за этими гордыми и величественными созданиями, которых раздирали внутренние противоречия между природной свободой и ограничениями клетки. Он говорил с ними не на словах, а спокойными и дружелюбными жестами, которые, казалось, принимались. Каждый из этих визитов Вова приносил им пищу: кусочки хлеба, остатки семейного ужина, иногда даже подсупленные у бабушки лакомства. Его действия были продиктованы чем-то большим, чем просто жалость. Это была попытка выразить солидарность и сострадание, желание показать, что добро в мире еще существует. Однажды, набравшись смелости, Вова пришел с рюкзачком, заполненным хлебом и мясом, его тайными трофеями. Он бросил еду в клетки и с жалостью смотрел, как волки с жадностью набрасываются на пищу. Это был выразительный момент, отразивший все их страдания и лишения. И тогда в душе Вовы родилось твердое решение, что он должен что-то предпринять. Внимая внутреннему позыву, Вова начал разрабатывать план освобождения волков. Он знал, что не может допустить, чтобы они целыми днями жили в таких условиях. Болезненная обязанность вынуждала его использовать каждую крупицу воли и снаряжения, чтобы развернуть ситуацию в пользу зверей. Он тщательно изучил клетку и заметил, что ее задняя часть уже проржавела. Эта трещина в структуре была его шансом сделать добро. План был продуман до мельчайших деталей. Камни и палки, найденные на заднем дворе, станут его незаменимыми помощниками. Сердце мальчика било в ожидании подходящего момента, и вскоре Вова почувствовал себя готовым сделать решительный шаг. Однажды вечером, когда ночное покрывало медленно окутывало деревню, Вова отправился к клеткам. Он воспользовался покровом тьмы, чтобы остаться незамеченным. Холодный свет луны освещал его шаги, когда он избежал внимания и оказался перед клетками, готовый следовать своему плану. Его руки дрожали, но это была дрожь решимости, а не страха. Когда прошлое и будущее слились в одно целое, он начал раздвигать ржавые прутья. Они поддавались, и в этот момент он понял, что его мечта об освобождении вот-вот станет реальностью. Он осознавал, что времени у него немного, и каждая секунда имела решающее значение. Как только зазор стал достаточно широкой, Вова развернулся и направился к лесу, жестом показывая волкам, что они свободны. Волки, наконец, ощутили запах свободы и, поддавшись призыву молодого друга, встали на лапы и медленно вышли из своих клеток. Они с осторожностью приблизились к мальчику, прежде чем устремиться в лесной темный покров, где их ждали вновь обретенные надежды. Когда пришло утро, деревня была в смятении. Весть об освобождении волков быстро распространилась, вызывая много разговоров и предположений. Охотники и жители демонстрировали недоумение и неверие, выступая с различными теориями. Но Вова хранил молчание. В его сердце трепетал секрет, который должен был остаться в тайне, поскольку страх наказания был для него слишком велик. Прошло 2 года, и за это время деревню ни разу не тревожили волки. Это было похоже на чудо, на необъяснимый и загадочный дар судьбы. За все это время в деревне не произошло ни одного нападения, как будто волки окончательно забыли о месте, которое ранее было их целью. Постепенно разговоры утихли, а инцидент ушел в туманную память, оставшись лишь частью истории. Для Вовы это было не просто приключением, а ценным жизненным уроком, изменившим его взгляд на мир и людей. Он осознал, что доброта и сострадание способны не только изменять судьбы, но и открывать сердца для перемен. Ведь теперь он знал, что в мире, полном страха и угроз, всегда найдется место для человеческой победы над жестокостью и непониманием. С юных лет он оказался в роли символа стойкости, мужества и надежды, которые преобразовали его взгляд на будущее. И пусть эта история о маленьком герое с большим сердцем останется в сердцах каждого из нас, она напоминает о важности доброты и сострадания. Обучаясь этому, мы можем изменить наш мир к лучшему,
сделать его дружелюбнее и добрее для тех, кто живет рядом с нами. Если вам понравилась эта трогательная история, поделитесь ею с близкими, ведь именно доброта и сострадание делают наш мир лучше. До новых встреч!